только что Невзой объяснил, что он открывается другому репертуару, именно румынскому. Он сказал молдавский, но я как романист не могу представить, что молдавский язык существует. Для меня молдавский язык — это ничто как румынский. Я думаю, что Невзой приготовил именно такую песню по-румынски, так называемым молдавским, что показывает о бесконечном таланте Псоя возобновить свои репертуары и открываться даже к румынскому. Это песня из песенника «Песни нашей молодости», которую я получил в Одессе от поэта Бориса Херсонского. Это замечательная идея аранжировать мне песни советские в переводе на молдавский язык принадлежит художнику Александру Ройбурту. Я хочу благодарить всех, кто как-то участвует в этих процессах, прямо или косвенно. Но сейчас я не помню имя автора перевода этой песни на молдавский язык, поэтому мне приходится благодарить его анонимно. Вот. Но это фольклор, безусловно, это уже фольклор. Патрия, я примуль таблёвый кубент, я шквал один сацент приетини, чале дурья вем нойоркент. Ори пуаде ин чепе ин кентикуль, ди мама ин нопте кента, а чельче принтёт ин чепкелле, ин иним кубрижей пестрат. А унде ин чепе є банка білинка перлас, є пльобульче фрунза і шкрямете, я поля дивенгіць прияс. Ой, пойте він чебек у краурі, чаду примивала кентек, у друму больніте на басті, зв'язати прискинте інзе. Ау, унде ін чебе патрія, Джамуль цей тряс бендерзю, є дітя ж із купа будьоновки, трансміза вінта де інфю. Ой, поети ін чебе і вує туль, де тренте зв'єди ліверсат, та вшіт журе миндуль де ініме, чиной кафе чолі ляндар. Ну віз де руни фельфудерло, вендингу зіскі та зайван, Звікти не молдик у шрам, не в щурди руний фений мунти, здерпи бузі швері надой, і ештин лиду візив, і швіє плавлин той. З чого починається година? Пост-идыш, то есть она вся будет спелом, и ничего не понятно. Но это песня в авторитетном знании, там некоторые слова выпукло будут звучать на английском, на идыше. Often припочит бренд афайерл, штук из гейс, ди рэбэ, ны де клейны киндерлах, лэрн алэс бейз. Die Rebbe mit die kleine Kinderlach lernt alles base. By a Russian word for stove, the fire is burning, everybody is hot. The Rebbe and the children are A learning and B learning a lot. The Rebbe mit the children are A learning and B learning a lot. Lern Kinderlach mit Kreuz Meure und Heiden ist schwer. Glücklich ist der Mann, wo's lernt teure, darf man gar nicht mehr. Glücklich ist der Mann, wo's lernt teure, darf man gar nicht mehr. Start the children with a lot of courage, starting up is tough. Pick up this authoritative porridge, that should be enough. Just pick up some authoritative knowledge, that should be enough. Als ihr wird Kinderloch, Papo, wir kriegen, wird ihr mir verstehen.
wie viel in die Oisisternen liegen, wie viel geweint, wie viel Ocknen dort vergnügen, weißt du, was ich mein? Study children with a lot of zeal, think of what I say. If you do not want to pass the ordeal, I'll beat you black and gray. If you do not want to pass the ordeal, I'll make you black and gray. Er wird die Kinderler den Gules schleppen, ois gemutschit sein. Wird ihr doch der Monen Eier reben, wo's da gesteckt herein. Wird ihr doch der Monen Eier reben, wo's es steckt herein. When the exilic life will be thrilling you every day and night, just remember your old Rebbe grilling you mid the passage right. Just remember your old Rebbe drilling you and the passage right. So we don't need no education, we don't need no thought control, no more dark sarcasm in the classroom. Hey Rebbe, leave us kids alone. В острове есть то, что есть в Буратине, в острове есть то, что есть везде. Если вы не уважаете, я спою песню вас. Я посвящаю сегодня Сирилу Асланову. А вот звоните-ка посмотреть на это, то, что в Ростове, где все у нас есть, и лавровые листы, георгиевские кресты, коралловая роща, и нефритовый пест, и скрипка Сативари, и клавиши Баха, и трубка Магрита, и шапка Мономаха, и счетчики Гейгера, и четочки Альцгеймера, и локоны Эйнштейна, и тапки Витгенштейна, и маятник Фуко, и сам Фуко, и другой Фуко, и Умберто Ко, и ботинки Эко, и продукты Эко, и курочка Эль Пололоко, и стерилизованное молоко, и натуральное молоко, и натуральные куды, и места, чтобы пудрить, и места, которые можно промывать, и места, которые можно клевать. И басё, и то да сё, и всё-всё-всё, и это ещё не всё. А вот извольте-ка посмотреть на этот остров-остров, где всё у нас есть. И овечьи мозги, и человечьи мозги, и телячьи мозги, и собачьи мозги, и куриные мозги, и петушиные мозги, и масляная головушка, и шёлковые носки, и шерстяные носки, и ХБ-носки, и новые решения от скуки и тоски, и стихи, и проза, и боксил, и прозок, и шторы, и ткани, и полы, и потолки, и басё, и то да сё, и всё-всё-всё, и это ещё не всё. А вот извольте-ка посмотреть на этот остров-остров, где все у нас есть. И розовые бантики, и некроромантики, книга Апресянов, и лексической семантики. Такой покемон, всякой покемон, и лотрый омон, и громкий крик «Камон!» И сладкий цитрамон, и горький анальгин, и серо-буромалин. Лучше в мире витамины, пентальгин Н, пять раз сильнее боли, и русское поле, и вольная воля. И дедушка Коуля, и дедушка Ваня, и три сестры, и Клоп, и Баня. И четыре комнаты, и пять вечеров, и 38 попугаев, и 16 докторов. И явка с половиной, и 8 с половиной, и медвежонок Винни, и my cousin Винни. И жирные свиньи, и райские птицы, и новые лица, и платье из ситца, что может носиться, и в руки броситься, в руках синица, в облаках журавль, и в небе колесница, и в море корабль, и лодка подводная, и водка народная, и пиво пенное, и чудо обыкновенное, личико бледное, яичко медное, и петушок золотой, и рэпер крутой, и басё, и подосё, и всё, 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 и это ещё не всё! Где все у нас есть, и статуя свободы, собор святого вида, и две большие башни, ни одна еще не сбита, и вот через него человек на рандеву, и черная уздечка для белой кобылицы, и черная речка для северной столицы, ноги, и руки, и нос, и ресницы, вкусная пицца, скоромная пицца, и постное масло, творожная масса, мороженое мясо, волшебная сказка, животная сказка, бытовая сказка из смешанного типа, и средства от гриппа, и средства от сглаза, и слезы из глаза, и по признаку, и успехи в бизнесе, и психоанализ, чтоб мозги не разболтали. И то да сё, и всё, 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 и это ещё не всё. А вот извольте-ка посмотреть на этот остров, остров, где всё у нас есть. Я Хафис, Феликсу и Дмундычу Дзержинскому, и Миллионину, и Летиме Протяжинскому, и новый Орбит, и старый Арбат, и тройная защита для всех ребят, и мятный пепперминт, и сочинчу сифрут, и буржуазный капитал, и пролетарский труд, и песенки Чуковского на музыку Чайковского, и книжки Маяковского с картинками Маковского, и синий фонтан, и желтый фантом, и белый кафтан, и мальчик Антон, и басё, и колбасё. Короче, у нас есть всё!
Спасибо.